Знаете, кто был величайшим героем Великой Степи всех времен и народов? Думаете, это Чингисхан? Ничего подобного. Это Едигей. Герой ногайского, башкирского, татарского эпосов и упоминается в киргизском в качестве положительного героя. Доброго времени суток, дорогие друзья, с вами Саваромат. Сегодня его историю мы и разберем. Не часто такое бывает, в степи чаще, чем в цивилизованных оседлых государствах, поскольку здесь больше зависит от самого человека. Если ты бездарный, если ты слабохарактерный, плохой, то тебя быстро свергнут. Казалось бы, все народы одинаковые. Почему так? Очень простое объяснение. В степи каждый мужчина – воин. И мы с вами знаем еще из истории Чингисхана, что Чингис создал народ войска. В той или иной степени вот эта традиция народа войска, она сохранялась в Великой Степи во все последующие века. А раз народ войска, то попробуй управляй им, если ты не пользуешься авторитетом. Ведь у тебя никаких средств принуждения нету, все же вооруженные, все воины. Не понравился ты им, они просто уйдут от тебя и бросят. И останешься ты один-одинешник. Поэтому от личности правителя в Великой Степи всегда зависело чрезвычайно много. И то, что Едигей смог в период упадка Золотой Орды, в период, когда она уже распадалась, вот такую о себе оставить память, конечно, однозначно указывает, что перед нами выдающийся человек. Если бы его жизнь пришлась на период подъема степного великодержавия, он бы, наверное, превзошел бы Чингисхана. Но он жил и действовал в период упадка, когда разваливалась Великая Орда Золотая, когда погибали государства, основанные Чингисханом. Все шло наперекосяк, и весь его талант и все его способности смогли лишь на какое-то время замедлить этот процесс. Едигей. Кто он вообще такой? Отец ногайского народа. Что совершенно оправдано, поскольку именно с деятельности Едигея пошло начало ногайского юрта, а уже потом из ногайского юрта образовался и современный ногайский народ, живущий на Северном Кавказе. Но помимо этого, человек, который оставил огромный след в истории казахского народа, который стал героем татарского народного эпоса Едигей, башкирского эпоса. Ну, знаете, вообще это уникальный случай в мировой истории. Я понимаю, когда народ своего героя через несколько столетий эпически восхваляет, но чтобы разные народы одного человека ставили себе героем эпических сказаний, вот это, конечно, случай едва ли не единственный в мировой истории. Но и имеет смысл присмотреться, откуда он произошел и как он заслужил такую славу в веках. Едигей – это ногай, как говорили в 16-17 веках, или нагаец, как сказали бы сейчас. Человек, который происходил из племени Мангыт. Историческая наука очень четко определяет, что это были тюркизированные мангыты, потомки кыпчаков, которые в XIII веке после монголо-татарских завоеваний вошли в состав монгольской державы и были разверстаны монголами по своим военно-административным подразделениям, по своим родам. И так появились у нас к западу от Алтая, в Кипчакской степи, и киреи, и найманы, и мангыты, и другие монгольские по своему происхождению первоначальному родовые единицы, и прекрасно себя чувствуют сегодня в современном Казахстане. Потомки этих тюркизированных, кипчакизированных монголов. Капля монгольских воинов растворилась в Тюркском море. Любого историка, как не возьмите, из специалистов по Великой Степи, ну, например, вот книжка, наверное, крупнейшая на сегодняшний день историка, который занимается историей ногайского народа, это Вадим Винцерович Трепавлов, из ныне живущих, конечно, корифей. Вот его
Смотрите, какая толстая книга. «История Ногайской Орды». Это научные издания. У него есть и более популярные книги о том же самом, более тонкие. И там четко эта версия на основании источников прослеживается. Любой другой историк, непредвзятый, который занимается документами, он скажет вам то же самое, что мангыты — это были потомки монгольских племен, отправленных на запад и организовавших здесь свои родовые подразделения, которые были восприняты в большом количестве местные тюрки, прежде всего кипчаки. Монголов было очень мало. Они моментально растворились в этом Тюркском море, не говоря уж о том, что монголы и тюрки вообще достаточно родственные между собой племена, тесно сближавшиеся периодически в истории, и никаких преград для взаимной ассимиляции никогда не существовало. Я об этом тоже говорил, что к западу от Алтая все монголы стали тюрками, а к востоку от Алтая подавляющее большинство тюрок стали монголами. Ничего личного, только исторический факт. Так вот, если мы вспомним историю Чингисхана, то были там знаменитые племена Уруды и Мангуты, которые одними из первых перешли на сторону Темуджина и очень здорово помогли ему победить в войне за власть в монгольской степи. Мангуты не вошли в число 4 личных тысяч Джучиевых, которые Чингис отдал старшему сыну, выделив ему западные земли в качестве самостоятельного владения еще при своей жизни. Это был единственный, кстати говоря, улус, который Чингисхан лично выделил еще при жизни себе. И даже это был не улус, а такое соправительство. У монголов вообще это было принято, как у других кочевых племен, делить на крылья державу. И вот улус Джучи — это было западное крыло Великой Монгольской империи. И сам Чингисхан еще выделил эти земли всем потомкам своего старшего сына. Вот. Уруды и мангуты не входили в число этих 4 личных тысяч Джучиевых. В принципе, они не должны были бы появиться здесь, но тем не менее появились. И вот, кстати, тот же Трипавлов, у него большой вопрос из-за этого возникает, откуда они взялись, мангуты, здесь, аж до Днепра, до Крыма, потому что во многих версиях истории происхождения нагаев Крым является прародиной нагаев. Но это только на первый взгляд. Туманный вопрос, просто Трипавлов. Ни один человек не может объять необъятное. Столько разной литературы по Великой Степи. И настолько сложны были все вот эти взаимоотношения родов и племен внутри Монгольской империи, что если только ты упускаешь какой-то один, может быть, даже кажется тебе, что это малозначительный элемент, то у тебя вся цепочка тут же начинает проседать. Трипавлов пропустил в своем исследовании происхождения нагаев на Западе всего один элемент. То в соответствии с монгольской практикой каждый улус получал в соседнем улусе при завоевании свою долю добычи, в том числе территориальную. И здесь, на Западе, получили свою долю чагатаиды. Был такой хан Могучий, Маучи, сын Чагатая, который кочевал к западу от Днепра. И Бурундай сюда точно так же попал вместе с чагатайскими войсками, и потом был наместником всей татарской территории к западу от Днепра. Вот так же точно, как Золотая Орда получила 4 уезда в Китае, доход с которых составлял 4,5 тонны серебра. Это в 3 раза больше, чем выход со всей северо-восточной Руси. Вот точно так же улус Чагатаев получил свои владения на западе Золотой Орды. А уруды и мангуты, те, которые нас интересуют, они как раз изначально с чагатаями были. Это было чагатайское такое вот подразделение. И кочевали они первоначально в Средней Азии. По подавляющему большинству источников
прародина нагаев – это Средняя Азия. Они кочевали там. Основной итог там, а те, кого Чагатай послал в Улус-Джучи на запад, вместе с Маучи, да, они были на Днепре и за Днепром. И был такой интересный момент. В 1546 году нагайские мирзы сказали крымскому хану: «Будет тебе ведомо, что Днепр — наш коч, а твои татаровы по Днепру не кочевали». То есть в XVI веке нагаи прекрасно помнили, откуда они на Днепре появились до татар крымских, и об этом заявляли крымскому хану. И хан не возразил, потому что это было степное право, это все тогда знали. Это сейчас мы забыли многое из того, что предки наши знали. А тогда это все хорошо помнили. Вот так появились первые нагаи на Днепре и в Крыму. Именно поэтому Крым действительно является одной из прародин нагайского народа. Другая прародина, которая также часто упускается из внимания, это Западная Сибирь. Вот туда попали те мангуты, может быть, даже не тюркизированные еще. Прямо вот напрямую из Монголии, что называется. Вот там они были. И от тех еще монгольских мангутов, которые все равно потом тюркизировались в Сибири, пошли нагайские и мангутские роды в сибирских татарах, и пошли упоминания о нагаях в хакасских преданиях, ну и, естественно, в сибирских татарских преданиях тоже. Но это как бы вот два крыла. Народ очень широко разбросало во время монгольских нашествий. А основное ядро, оно вот сконцентрировалось на Сыр-Дарье, а затем передвинулось к западу на Эмбу и на Яик. Произошло это, по совершенно справедливому замечанию Трепавлова, не ранее 1360-х годов, то есть не ранее начала Великой Замятни в Орде, поскольку пока ханская власть была сильна, она препятствовала самовольному передвижению кочевников по Великой Степи, чтобы не нарушать административный порядок и связанный с ним порядок управления степью. И при Узбеке и Джанибеке это было невозможно. А вот после того, как Джанибек был убит и началась Замятня, то и источники, и, главное, археологи отмечают массированный пласт передвижения центральноазиатских кочевников к западу вплоть до Волги. Но в нашем случае мангуты переселились. Уже это тюрки, это уже отюреченные полностью, переформатированные монголами, но ставшие окончательно тюрками племена. И вот они из Чагатайского Эля переселились на Эмбу и на Яик. И здесь была такая остановка кочевая нагаев. Ну и родовое их гнездо. Именно отсюда они уже в массе своей никуда не уходили, всегда здесь, вернее, оставались. Потом значительная часть нагаев будущих, тогда их называли мангыты, перешла через Волгу и вместе с Мамаем отправилась в Крым к своим западным родственникам. Мамай из рода киятов искал там свою родню, и там же нашли свою родню и мангыты. Вот туда, к тем чагатайским западным, которые ушли в свое время с Маучи и с Бурундаем за Днепр, вот туда отправились вместе с Мамаем многочисленные переселенцы, и это четко тоже зафиксировано источниками. Переход Мамая через Волгу вместе с народом и уход его в Крым. И так появились в большом количестве мангуты в Крыму. Затем, после разгрома Мамайского Эля, племена подвластные ему разбежались, мангуты отправились на Кубань. В мордовском языке нагаец вообще обозначается как губанин, то есть кубанец. И в башкирских преданиях тоже четко указывается, что одно время нагаи жили на Кубани, а потом они от жару оттуда сбежали на север в башкирские степи. Но в 16 столетии решили вернуться назад на прежние места кочевания на Кубани, и вот они из Башкирии туда отправились.
Ну, оставляю в стороне здесь вопрос, насколько это легендарное свидетельство четко причины переселения обозначает, но по факту, да, мы имеем, что на Северном Кавказе появляется в XIV столетии первое большое ногайское кочевье, и здесь они живут и кочуют. И получается, что у них два крыла, как и у большинства кочевых племен. Одно крыло на Северном Кавказе, другое на Эмбе и на Яике. И вот в таком состоянии находился народ, когда родился Едигей. Где-то около 1352 года Едигей родился в семье у незнатного, но очень честолюбивого и верного по характеру человека, которого звали Болтычак. И неизвестно, что было бы с Едигеем, но начавшаяся замятня, как обычно во время смуты, открываются социальные лифты, и для людей, склонных сделать карьеру, открываются превосходные возможности для того, чтобы подняться на ступени, которые были бы им недостижимы в обычные, спокойные времена. Так вот, Болтычак, отличавшийся верностью и целеустремленностью, в период, когда в левом крыле Золотой Орды, в Синей Орде, начались смуты, сумел возвыситься и стать там Беклеребеком. После того, как от сурового нрава сына Урус-хана Тимур-Мелика сбежал прежний Беклеребек Казанчи или Казанчи, был назначен на эту должность как раз Болтычак. В 1378 году Тимур-Мелик был разбит Тохтамышем, и Болтычак схвачен и приведен к Тохтамышу в плен. Восхищенный его мужеством, Тохтамыш предложил перейти на свою сторону, но Болтычак ответил ему: «Если бы руки мои не были связаны, я бы ответил тебе: пусть ослепнет тот глаз, который может видеть тебя на месте своего государя. Если в твоих руках власть, то прикажи, чтобы меня казнили. Тогда голову государя моего положили бы на мою голову, и тело его на мое тело, дабы, если я не умер раньше него, то уж раньше его был бы предан праху». И он был казнен. И вот здесь завязывается очень интересный узел, вот такой вот буквально. Дело в том, что Едигей был сыном Болтычака. И Едигей убежал от Урус-хана еще до того, как Болтычак сумел стать Беклеребеком при сыне Урус-хана Тимур-Мелике. Убежал он от Урус-хана по причине каких-то личных склок, как считают историки. Ну, зафиксировано в источниках, что с царем Урусом наш прадед Едигей, князь, в недружбе великой был. В ногайском эпосе об этом сказано. Но мне почему-то кажется, что здесь была длинная и стратегически очень мудрая такая вот интрига затеяна Болтычаком, который был, конечно, очень верным и преданным человеком, но это не значит, что он был глупым человеком. И когда вокруг кругом все рушилось и предательство торжествовало, что в Синей Орде, что в Белой Орде, он придумал и разработал стратегию семейного выживания и возвышения своих детей. Поэтому сам, оставшись у Урус-хана и верной службой его сыну Тимур-Мелику, заслужив высокое звание Беклеребека, он отправил своего одного сына, Едигея, к Тимуру бежать от Урус-хана, с тем, чтобы там вошел он в контакт с Тохтамышем, с противником главным Урус-хана в борьбе за власть в Синей Орде. А другого сына, Ису, он оставил при себе, и тот служил, соответственно,
Урус-хану, а потом, после поражения, Тимур-Мелика перешел на сторону Тохтамыша, ну, вместе со всем народом, который подчинялся Тохтамышу. Получилось, вот, ну, как это называется, вот, разложить яйца по разным корзинам. И потом будет все время то же самое, что Иса будет служить, брат Едигея, Тохтамышу и сражаться за него во всех великих битвах, и на Кондурче, и на Тереке тоже. А Едигей будет в это время сражаться против него, против брата, на стороне Тимура, потому что он убежит к Тимуру. И вот эта вот постоянная ставка на разные силы привели к тому, что и при Тохтамыше все время были люди мангутов, и при Тимуре тоже были люди мангутов. И помимо Исы, Сафаргалиев вот пишет о том, что татарский историк замечательный писал о том, что те самые указанные в источниках мангутские талбы – это смутьяны. Это как раз вот эти вот выходцы из мангутов, которые устроили при Тохтамыше такое кубло и влияли на его политику против интересов Тимура. А в это же самое время у Тимура служил Едигей, сын Балтычака и брат Исы, одного из этих самых мангутских талба, который против Тимура настраивал своего повелителя. Ну, это степная политика фамильная периода всеобщего предательства и распада. Вот удивительное дело, но она оказалась чрезвычайно выигрышной. Едигей бежал к Тимуру в 1376 году, с этого момента он и появляется на страницах источников, и здесь у Тимура он встретился с Тохтамышем, который тоже был беглым от Урус-хана и искал покровительство среднеазиатского властелина для того, чтобы вернуть себе престол Синей Орды. Они подружились, и Тохтамыш сделал Едигея одним из своих доверенных людей. Собственно, поэтому именно Тохтамыш и предложил отцу Едигея Балтычаку перейти на его сторону. Но Балтычак оказался человеком принципов личных, моральных, и отказался предать память своего повелителя, который его возвысил до поста Беклеребека, безродного человека, неизвестно откуда произошедшего. Он просто его не предал и погиб, что никак не отразилось первоначально на положении Едигея. Он при Тохтамыше был человеком, которому Тохтамыш поставил его одним из главных эмиров левого крыла, что было вполне естественно, потому что левое крыло – это как раз Синяя Орда, и по наследству от Балтычака какую-то должность должен был унаследовать Едигей, одним из главарей над начальниками левого фланга и министров, а также советчиком, способным в делах управления. Так пишет Ибн Арабшах. Трипаров считает, что Едигей был Беклеребеком левого крыла Улуса Джучи уже при Тохтамыше, как только он воцарился. Скорее всего, так оно и было. Но, понимаете, степь, да еще степь периода упадка, это вот так вот, там все было переплетено, и самое главное, чего не было в степи у джучидов в XIV веке, у них не было доверия ни к себе, ни к своим подчиненным. Тохтамыш первоначально возвысил Едигея, но, видимо, с самого момента, когда Балтычак отказался перейти на его сторону, какие-то зерна сомнений у него оказались посеянными, и он со временем, видимо, по наветам заклятых друзей, стал все больше и больше озлобляться на Едигея и подозревать его. Ибн Арабшах приводит интересный рассказ о том, как рассорились Едигей и Тохтамыш. Заметив со стороны своего владыки перемену в расположении к нему, Идику стал бояться за себя, и так как Тохтамыш был свирепого нрава, то он, Идику, опасаясь, чтобы несчастье не застигло его внезапно, постоянно остерегался его и всегда был наготове бежать, коли увидел бы, что это нужно.
Он стал наблюдать и следить за ним, ухаживать за ним, льстить ему, но в одну из ночей веселья, когда звезды чаш кружились в сферах удовольствия, и султан вина уже распоряжался пленником ума, случилось, что, видимо, пьяный Тохтамыш сказал Эдику, а огонь разумения то потухал, то вспыхивал, замечает Ибн Арабшах, прямо указывая, что сознание Тохтамыша было замутнено винными парами. «Настанет для меня и для тебя день, когда ввергнет тебя беда в нищету, придется тебе после трапез жизни поститься, и наполнится глаз существования твоего сном от действия гибели». Блин, чертов араб, вечно он какими-то дурацкими словами затушевывает смысл, но, по-моему, все равно все понятно. Тохтамыш прямо угрожал в пьяном виде Едигею. Эдику старался обойти его и стал шутить с ним, говоря, не дай бог, чтобы владыка наш Хакан разгневался на раба неповинного и дал завять деревцу, которое сам насадил, или разрушил основание здания, которое сам построил. Но при этом он прекрасно понял, что ему грозит, и высказал наружное смирение, покорность, убожество и принижение, но, убедившись в действительности того, о чем он подозревал, стал изощрять свой ум насчет спасения. Ну и, короче говоря, подготовил свое бегство. Он быстро проскользнул между свитой и слугами и вышел в сильном смущении, как будто хотел исполнить порученное ему дело. Отправился в конюшню Тохтамыша, в сильном, не улегавшемся в волнении, устремился на оседланного породистого быстроногого коня, стоявшего готовым на всякий случай, и сказал одному из слуг своих, в котором был уверен, что он не выдаст его тайны: «Кто захочет застать меня, тот найдет меня у Тимура. Не разглашай этой тайны до тех пор, пока не удостоверишься, что я перебрался через пустыню». А затем, оставив его, уехал. Хватились его только тогда, когда он уже был далеко, ускакал вперед и верхом, постепенно, благодаря милостям пути, успел проехать длиннейшее пространство. Не достигли следов его и не догнали его, и прибыл он к Тимуру. Так Ибн Арабшах описывает бегство Едигея от Тохтамыша. Как видим, история настолько сильно потрясла Едигея, что он потом, видимо, неоднократно рассказывал ее, и так она дошла до Ибн Арабшаха. Напомню, что Ибн Арабшах — это арабский историк, который вообще из Дамаска, но судьба его закинула в плен к Тимуру, и он сумел, путешествуя в обозах тимуровской армии, посетить и Поволжье, и Среднюю Азию, и очень много наслушался, и из этого, собственно, свою историю написал. Очевидно, что в данном случае нам просто пересказана история, которая ходила в кругах, приближенных к Тимуру. И источником этой истории мог быть только сам Едигей, потому что никто другой таких подробностей просто бы не рассказал. Но интересная картина сразу получается. Картина интриг и внутреннего недоверия. И он убежал. Он убежал к Тимуру и стал наускивать Тимура на войну против Тохтамыша. Ну и у него все получилось. И Тимур в 1391 году двинулся с огромными войсками против Тохтамыша в свой знаменитый поход на Кондорчу, а проводником у него, одним из проводников, вместе с внуком Урус-хана Тимир-Кутлугом, был как раз Едигей. Едигей сумел войти в доверие к Тимуру. Благодаря своим способностям это было не так сложно для него сделать, и он участвовал в этом походе. С одной стороны сражается его брат в войске Тохтамыша, а он в войске Тимура. И вот они, так, братья, получается, что брат пошел на брата. Но на самом деле, конечно, они друг друга поддерживали. И это все было сделано единственно с целью спасения своего рода и своего народа. Сразу после того, как Тимур разгромил Тохтамыша и вернулся в Самарканд, Едигей отпросился у него в степь. Причем сделал он опять-таки с невероятной ловкостью все это. 3 ставника Тимура, Кунча-Аглан, Тимур-Кутлук и Едигей, пришли к нему и сказали, что мы
рабы готовы отправиться, собрать своих людей в степи и привести их к тебе. И Тимур их отпустил. Об этом пишет Шемс-ад-Дин Язди. Но вернулся потом из них, из всех, только один Кунчи-Аглан. И тот перед битвой на Тереке все-таки сбежал к Тохтамышу. А Тимур-Кутлук и Едигей остались в степи и порвали всякие отношения с Тимуром. У того же Ибн Арабшах опять-таки про это интересно написано. Как Едигей обманул Тимура. Это было не так просто сделать. И что он при этом сделал? Идику послал гонца к своим родичам и соседям, и к племенам левой стороны. Все они принадлежали к числу сторонников и друзей его. Без ведома о том Тимура сказать, чтобы они ушли из своих мест и откочевали из своих родных краев, направляясь туда, где и самый центр, и местности до него представляют трудное сообщение и много опасностей, чтобы они, коли возможно, на одном привале не оставались 2 дня, и чтобы они поступили так, иначе Тимур, застигнув их, рассеет и погубит всех. Они последовали тому, что им предписал Идигу, и шли, не останавливаясь. Узнав, что дружина его ушла и что люди его ускользнули от Тимура, Идигу сказал ему: «О, владыка нашей мир! Есть у меня громадное множество родичей и домочадцев. Они составляют мои мышцы и мои руки, и с исправностью их средств пропитания сопряжено мое благополучие. Но они небезопасны, ибо после меня им приключаются обиды и притеснения от Тохтамыша. Я не сомневаюсь, что он погубит и истребит их и всех до одного. И поэтому я должен поехать к ним и собрать их и привести их к тебе. Если разум светлый твой разрешит послать гонца в эти места к ним, то они бы соберутся и тебе на службу бы пришли». А Тимур сказал ему, что, мол, кроме тебя никто такое дело сделать не сможет. Езжай сам. И Едигей ему говорит: ты со мной пошли своего доверенного человека, ну, чтобы было понятно, что я как бы никуда не сбегу. И Тимур послал, он клюнул на эту приманку, и Едигей уехал от Тимура. А когда достиг своих кочевий, он велел вот этому доверенному человеку Тимура сказать: сообщите ему, что сроку нашего общения тут конец, и что я далее не причастен ему, ибо страшусь Аллаха. Ну, умница же. Ну, реально умница. Но вот характеристику, которую дал ему Ибн Арабшах, я ее приводил в ролике о Ворскле, о том, что... Где она у меня здесь? Был он очень смугл лицом, среднего роста, плотного телосложения, отважен, страшен на вид, высокого ума, щедр, с приятной улыбкой, меткой проницательности и сообразительности, любитель ученых и достойных людей. Вот. Такая характеристика была дана ему Ибн Арабшахом. Это единственное, кстати говоря, описание его внешности. Не знаю, почему считается, что Едигей был страшен на вид, в смысле уродлив. Похоже, Ибн Арабшах хотел сказать, что он был страшен для своих врагов, что он был, ну, как воин страшен. А так-то и улыбка у него, и обаятельный, и все остальное. Не знаю. Ну, в общем, главное здесь то, что он был очень хитроумный человек. Вот то, что мы видели в ролике про битву на Ворскле, где Едигей буквально провел на Микине великого князя литовского Витовта, который сам был непрост, далеко не прост, и столько прожил, и столько прошел, что, казалось бы, никакое коварство и хитрость не способны были его удивить или обмануть. Но Едигей его обманул. Но только перед этим он обманул Тохтамыша, перед этим он обманул Тимура. Нашел перед ним какой-то Витовт после этого. Гораздо мудрее он был, чем Витовт. И обманул его и выиграл битву на Ворскле. И вот этот Едигей сбежал от Тимура сам и увел весь свой народ. И историки современные, они рассказывают, куда он велел нагайцам, мангытам переселиться. Уйти с Северного Кавказа на Яик и на Эмбу. Причем же самое интересное, что
что все тяготы этого пути ногайский эпос возлагает вовсе на Едигея, который приказал им бросить Кубань, щедрую и благодатную Терек, и уйти в Солончаковой пустыне на Яйке и на Эмбе. Все это было повешено на Тохтамыша, и вряд ли это было без ведома Едигея сделано. В татарском варианте эпоса Едигей говорится: «Мой народ убавил ты, дважды переходить Итиль заставил ты, в бестравные солончаки, в бурые глинистые пески мой народ отправил ты». Обращаясь к Тохтамышу. Ну, косвенно, конечно, Тохтамыш в этом тоже виноват, потому что он был зачинщиком всяких смут и беспорядков в Орде. Но вообще-то приказ отдал Едигей. Но опять-таки, это ж какое надо иметь политическое чутье, мудрость и изворотливость, чтобы, сделав тяжелое дело, необходимое для народа, но тяжелое, вот все тяготы переложить на своего же неприятеля. Но просто гениальный политик был, ничего тут другого не скажешь. Нагаи ушли за Волгу, бросив северо-кавказские кочевья, и благодаря этому спаслись от удара Тимуровых ратей, который в 1395 году прошелся как раз по тем местам, где до этого мангыты кочевали. Едигей точно все рассчитал. Он понял, что второй раз по пути через степи на Волгу не пойдет Тимур, что эти разоренные места он никогда больше не посетит, а народ свой с маршрута движения армии Тимура он убрал. И получилось так, что нагаи, ушедшие на Яик и Эмбу, оказались в стороне от маршрута движения Тимуровых армий, не пострадали от разгрома Тимуровского. И более того, у них там оказалось такое вот ядро территорий спокойных, которые не задело никаким крылом вот этого жуткого опустошительного вихря, уничтожившего, по сути, Золотую Орду в 1395-96 годах. И к ним стал бежать другой народ. И здесь вот на Эмбе и Яике образовался нагайский юрт. Именно после похода Тимура 1395 года Едигей провозгласил себя бием нагайского юрта. Это было не независимое кочевье еще, не государство независимое, а такой вот улус в Золотой Орде, но уже самостоятельный. И мангыты стали ядром этого нагайского народа, который сформировался вот тут вот на Яйке и Эмбе. И именно отсюда пошла слава нагаев, которые через 100-150 лет достигнет своего максимума, когда нагайская Орда будет подлинным главным наследником уничтоженной к тому времени Золотой Орды и будет контролировать степи от Крыма до Урала, представлять серьезную угрозу для Московского царства, и с ней будут считаться. И будет такое положение продолжаться до прихода калмыков, которые выбьют нагаев из степей и заставят их отступить на Северный Кавказ и в Крым. А вот это все могущество было основано в свое время Едигеем. После того, как Золотая Орда была разгромлена и стала переживать тяжелейший период упадков и разорения, Едигей сумел договориться с Тохтамышем. Вот, знаете, вот изучаешь все это дело, там такой клубок вот всех этих войн, предательств. Сегодня он договорился, завтра объявил войну, послезавтра его свергли. Там сам черт ногу сломит. Но реально получалось все так, что в 1396 году ориентировочно был заключен договор между Тохтамышем и Едигеем. Трепавлов об этом пишет, по которому владения нагаев на левом берегу Волги были освобождены от налогов. Арханную грамоту выдал Едигею Тохтамыш. И он его признал Беклеребеком всего левого крыла Золотой Орды, всей Синей Орды. Ему было деваться некуда. После такого погрома, который ему учинил Тимур, у него выбора не существовало. Он не хотел подвергать себя удару еще со стороны Едигея, могущественного правителя нагаев, у которого остались нетронутыми силы его народа, тогда как все юрты Тохтамыша были разорены и опустошены Тимуром.
Ему деваться было некуда. Но как только он дал Тарханную грамоту Нагаям, то за Волгу потянулось огромное количество людей, спасавшихся от разорения Тимуровых рати и его последствий. Тохтамыш вынужден был выжимать из своих подданных все соки, чтобы бороться за власть в Орде. И от него люди стали разбегаться. За 1 год в 6 раз уменьшилось число людей, которые в его юрте находились. Они все перебежали туда, вот за Волгу, в Ногайскую Орду, в юрт Ногайский, во владение Едигея. И поэтому уже через 2 года, в 1398 году, поддержанный Едигеем Тимур Кутлук разгромил Тохтамыша, выбил его из Орды. И с этого началась история, которая рассказана в ролике о битве на Ворскле, когда Едигей и Тимур Кутлук разгромили войска великого князя литовского Витовта. И с этого началось восстановление мощи Золотой Орды, которое буквально в течение 10 лет Едигей сумел осуществить. С Тимур Кутлугом отношения у него были сложные. По одним сведениям Едигей его приказал убить, по другим тот сам умер. Но в 1400 году правителем Орды Едигей поставил брата Тимур Кутлуга Шадибека. Позиции Едигея в Орде были невероятно сильными. Он был настоящим делателем ханов. Иногда говорят, что он занял ту же роль, которую когда-то играл Мамай. Но на самом деле Мамай, во-первых, никогда не обладал подобным могуществом, не контролировал всю Золотую Орду, а Едигей будет контролировать. Во-вторых, Едигей и Мамай — это несравнимые величины. Едигей намного крупнее. Он был Беклеребеком, то есть великим князем, правителем. Его называли в османских и армянских источниках царем. Едигей царь, Едигей хан. Это у турок-османов были такие вещи. Но, конечно, сам он никогда себя царем не называл. Он был, как тогда писали про Шадибека хана, один был ханом, а другой беком. Всевышний вручил Едику Беку правление вилаетом Дешт в положении Улуг-бека, то есть великого князя. Пишет средневековый историк Утимиш Хаджи. Другой называет его титул по-арабски Амир аль-Умара, эмир эмиров. Это буквальный перевод ордынского титула Беклеребек. Он самостоятельно распоряжался и управлял в Джучьевом Улусе, являлся истинным властелином страны Дешта, Сарая и Крыма, всего владыкой Дешт и Кипчака и страны узбеков. Это историк XVI века Самарканди. Едигей князь, прибольше всех князей ордынских, и же все царство един держаще, и по своей воле царя поставише. Это русская симеоновская летопись. Великий князь московский Василий I был для него на положении сына. Как сын, так летописцы прямо и пишут, что Едигей Василия любиша, и сына его, и Маша себе. Едигей же зовый отцем великому князю Василию Дмитриевич. Это Татищев на основе тех летописей, которые до нас не дошли. Но вы понимаете, вот Дмитрий Донский и Мамай, они были на равной юридической ступени в степи, потому что тот был Беклеребек, великий князь Улугбек, Амир аль-Умара, и этот был великий князь, то есть буквально тоже Улугбек. И когда Мамай потребовал дани от Дмитрия Донского, тот оскорбился, и за честь князя встала вся русская земля, и кончил все это донским побоищем. А здесь Василий Дмитриевич, казалось бы, более признанный князь всея Руси северо-восточной, а его Едигей, Беклеребек, трактует как сына, пишет ему вообще, как обычно ханы писали князьям, Едигей Василию привет, обращается с ним вполне себе уменьшительно, и это все признают. Но, с одной стороны, это, конечно, говорит о том, насколько у нас Василий Дмитриевич до какого ничтожества довел Москву за время своего правления. С одной стороны, им Софья помыкала Витовтовна, с другой Беклеребек Едигей его рассматривал как сына своего, то есть
Куда он Москву поставил в позициях иерархических Средневековья? На какой уровень он ее опустил? Трудно даже себе представить, чтобы в XIV веке люди с этим согласились. И, по-видимому, и сам Василий крайне не хотел это признавать, но деваться было некогда, потому что два великана, Едигей и Витовт, зажали его Московию с двух сторон. Слава тебе, Господи, что Едигей Витовта разбил, а то быть бы Василию вассалом литовским. Но и без этого в 1406 году Витовт попытался Москву подчинить силой. Тогда Едигей прислал войска татарские, и литовцы испугались и отступили. И даже в 1408 году все начиналось с того, что войска Едигея появились на помощь Москве против Литвы. То есть Москва была улусом, который подчинялся Едигею. Кончилось все равно войной. Потому что в 1408 году Едигей совершил поход на Москву. До этого еще в 1405 году он сумел, наконец, разбить и убить Тохтамыша. Потому что до тех пор, пока Тохтамыш был жив, позиции Едигея были весьма слабые. В степи Тохтамыш законный хан. Как писал Ибн Арабшах, они 15 раз сразились друг с другом и в конце концов победил Тохтамыш. Едигей скитался в песках где-то. Тохтамыш послал людей его там разыскивать, но его не нашли. А Едигей через своих разведчиков прекрасно был осведомлен о том, что Тохтамыш оказался один, без крупных сил, на отдыхе, и атаковал он его ставку и разгромил. И сам Тохтамыш якобы от руки лично Едигея погиб. По другим сведениям, его сын Едигея Нурадин убил. Но в любом случае в 1405 году Тохтамыш погиб, и с этим исчезла главная угроза власти Едигея в степи. После этого хан, поставленный Едигеем Шадибек, решил, что слишком много силы набрал. Его Амир аль-Умар устроил заговор против Едигея. Заговор был раскрыт. Хан бежал в Дербент и через 3 года там умер. А Едигей возвел на престол в Золотой Орде сына Шадибека Пулада, и от его имени управлял еще в течение 5 лет. И это были времена самого большого подъема Золотой Орды в 15 веке. Едигей сумел выбить из Хорезма чагатаев после смерти Тимура. В 1406 году Едигей явился в Хорезм, захватил Ургенч и вернул Хорезм Золотой Орде, и ничего с этим чагатаи сделать не смогли. В то же самое время его войска ходили в Литву вплоть до Киева и дальше. В 1408 году был осуществлен поход на Москву. Я же вам говорил, что Василий тяготился тем, что его трактовали как сына всего-навсего безродного Беклеребека в Орде. То есть по сравнению с отцом резко была унижена Москва, с отцом Василия, с Дмитрием Донским. И он не платил дань. И прислушивался к советам своей литовской жены, которая только и делала, что работала на пользу своего батюшки Витовта. И изо всех сил пыталась поссорить Василия с Едигеем. Едигей и Василий были союзники. И мы видели, что Едигей поддерживал Василия, много ему помог. В ответ Василий перестал платить дань и стал злоумышлять против Едигея. По некоторым сведениям, сыновья Тохтамыша, Керимберды и Джалалиддин, нашли убежище на Руси, когда их преследовал Едигей с войсками. И через Русь они убежали в Литву к великому князю Литовскому. На Руси это отрицали, но Едигей об этом мог знать. Именно поэтому интрига Софьи Витовтовны дала результат, и татарские войска в 1408 году внезапно обрушились на Москву. И опять-таки Едигей хитростью провел московского князя. Примерно как Тохтамыш в 1382 году. Только сделано было все изящнее. Едигей прислал посла сообщить, что он идет на Витовта, а ты присоединяйся ко мне. И Василий не беспокоился, когда ему доносили, что татарские разъезды там и сям замечены, что татары собирают силы. И только перед самым вторжением уже явился к нему один из
эмиров и сообщил, что на него идет войско-то. А Москва оказалась абсолютно не готова. То есть никто не ловил купцов, никто не перенимал дороги. Готовились открыто. Но мы, мол, идем краешком твоих границ на Литву. Но я даже не знаю. Но в 1941 году Гитлер такую операцию против Сталина провернул. Мол, мы тут собираем войска против Англии в Польше. Потому что сюда самолеты английские не долетают. А потом мы их отсюда двинем на Альбион. И Сталин, не то что он поверил, но ему выхода не было. Он вынужден был на это закрывать глаза. А вот в этом-то случае мы, мол, идем через тебя на Литву. И Василий-то поверил. Олаф он был царя небесного, это Василий I Дмитриевич. Редкостный, вообще говоря, Олаф, если так вот уж по-честному говорить. Полное ничтожество, откровенное. Дмитрий-то Донский так себе был человечек. Упрямый, вздорный, но хоть храбрый. И государство понимало в меру своего разумения. А этот даже государство не понимал. Все отдал своей бабе литовской, чуть под Витовта сам не лег вместе с Москвой, а теперь проворонил татарский удар. Причем заслуженно, он сам его спровоцировал. Едигей не пошел бы на Москву, если бы Василий вел бы себя по-другому. Но он не платил дань, он принимал врагов Едигея. Он якшался с этой литовской шпаной через свою жену. В общем, вел себя, конечно, как крайне нелояльный вассал. И удар был абсолютно справедливый с точки зрения Едигея. И внезапное вторжение татарских войск привело к тому, что Москва оказалась абсолютно к нему не готова, и Василий убежал. Куда, как вы думаете? Ну, понятное дело, на Кострому. Именно туда постоянно бегали все московские цари от татар вплоть до Ивана Грозного. И позже, по-моему, даже тоже бегали. Вот. В Москве остался Владимир Андреевич Серпуховской, старенький уже, ничего, сражался храбро. Москву-то отстояли, каменные стены были не по силу татарам взять. Но все московское княжество было разорено. Намного тяжелее, чем в 1382 году. Едигей никуда не спешил, он всех разбил. Он полностью контролировал ситуацию. Москва ничего не могла противопоставить. Все города, вот эти Переславль, Руза, Дмитров, там Коломна, все было сожжено, опустошено. Со всего добыча огромная набрана. Воинов обогатил своих чрезвычайно Едигей. В конце концов, Москва заплатила 3000 рублей выхода. И с этими деньгами Едигей ушел. Он бы мог бы и больше. Он вообще хотел, чтобы Москва восстановила дань по Джанибековым временам, то есть платила бы 8000 рублей. Но начались смуты в Орде. Ему пришлось возвращаться обратно в сарай на руины Золотоордынского государства и удовольствовался тем, что взял 3000 рублей выкупа и покинул Русь. Удар был очень тяжелый. Оправлялось от него московское государство долго, лет, наверное, 30. И даже при Иване III в качестве точки отсчета самого тяжелого времени, с которым сравнивалась ситуация, всегда употребляли времена Едигея, нашествия Едигея. Поэтому можно сказать, что удар Едигея и Русь вернул опять в положение, зависимое от Золотой Орды. Таким образом, он Литву принизил, Москву принизил, Хорезм вернул, он все восстановил. И где-то около 1410 года Золотая Орда, казалось, вернулась к своему великодержавному состоянию. Но это было далеко не так. Удар, нанесенный Тимуром, был невероятно сильный. Я вам приводил описание Ибн Рабшаха, что получилось с Золотой Ордой после нашествия Тимура. О том, что обитатели Дешта дошли до оскудения и разорения, до разъединения и безлюдства, до нищеты и совершенного извращения. Дошли до того, что если бы кто поехал по нему Дешту без вожака и руководителя, то он вследствие опустошения края непременно погиб бы при переездах своих. База была подорвана. Города золотоордынские погибли, они не восстановились. И этот сарай, который все еще бледной тенью оставался, и периодически туда ханы прикочевывали, это уже был не тот сарай, столица полумира,
что при Узбеке и Джанибеке. А многие городки, они вообще погибли, как у Кека, и он больше не восстановился. Да и сарай тоже потом будет заброшен и полностью занесут его пески времени. А без экономической базы государство существовать не может. На какое-то время талантом своим Едигей объединил Золотую Орду. А потом все опять начало рассыпаться, потому что стержня под этим не было. Опирался он на своих нагаев. Плавеход, проезжавший через его территорию, говорил, что у Едигея 200 тысяч воинов. Ну, как обычно, делим на 10, получаем 20 тысяч. Более-менее приемлемое число. Учитывая, что башкир в XVIII веке, когда Петр Великий начал свои переписи проводить, насчитали 15 тысяч душ. Но трудно сказать, что нагаев могло быть сильно больше 20 тысяч воинов во времена Едигея, когда, конечно, это был большой юрт, но не настолько большой. Ну, какие 200 тысяч? Ну, это все, конечно, ерунда. Вот. Все начало разваливаться. В 1410 году умер хан Пулат, и к власти в Золотой Орде пришел хан Тимур, сын Тимир Кутлуга. Ну, его, естественно, Едигей поставил. Но новый хан, как написал Ибн Арабшах, через некоторое время стал любезен всем, и люди решили погубить Едигея и подчиниться Тимуру. Ну, понятно, что люди — это беки, придворные. Всесилие нагайского временщика стал их тяготить. Был организован заговор против Едигея, который поддержал законный хан. Дважды они сражались между собой. Аноним Искандер пишет об этих сражениях, и что в конце концов воины перешли на сторону законного хана Чингизида, и Едигею пришлось бежать в Хорезм. Ситуация еще отяготилась тем, что когда Едигей ставил Тимурхана, его собственный сын Нур-ад-Дин обратился к нему, что, мол, зачем мы ставим подставных ханов? «Сделай ханом меня, я хочу быть ханом». На что Едигей ответил сыну: «Человек черной кости не может быть ханом». И взбесил его. Собрав войско тюменей, черкесов и кайтаков, Нур-ад-Дин выступил против отца и заставил его бежать в Хорезм. Это пишет вот Трипалов как раз. Так или иначе, в любом случае, Едигей оказывается в Хорезме. Власть его в Золотой Орде кончилась. Но этот старый человек еще был очень опасен. Он несколько лет в Хорезме отбивался от врагов, наседавших на него по всем азимутам. Его собственный сын Нур-ад-Дин сначала напал на него, но потерпел поражение, а затем разбитый сыном Тохтамыша Керим-Берди вынужден был признать власть Тохтамышевого наследника и под его рукой ходил вплоть до своей смерти. Нур-ад-Дин умер еще до смерти отца. Потом Джалалиддин, сын Тохтамыша, другой сын, их двое было братьев, Керим-Берди и Джалалиддин, напал на Едигея. Он боялся, что этот всесильный эмир, опасный старик в Хорезме, может снова набрать силу и свергнет его. И послал туда войско во главе со своим эмиром. Каджугеем. И вот этот эмир Каджугей не смог разбить Едигея. Едигей устроил для него засаду. Подставив под удар свой авангард, велел ему отходить, бросая конские попоны, вещмешки, какую-то утварь, так, чтобы было ощущение всеобщего разгрома. И когда, увлекшись собиранием трофеев и погоней за беглецами, войска Каджугея растянулись, то Едигей со свежими силами нанес контрудар и полностью его разгромил, с победой вернувшись в Хорезм. После этого на него напал Шахрух, наследник Тимура из Самарканда, и Шахрухова войско он разбил. И правил до 1419 года в Хорезме, когда, наконец,
даже не до 1419, правил еще несколько лет он в Хорезме, потом, в конце концов, все-таки тимуриды выбили его из Хорезмова, и Едигей оказался в своем родном мангытском юрте на Яйке и на Эмбе. И здесь его в 1419 году настигли войска его врагов, войска Джалалиддина. Едигей погиб. Ибн Арабшах пишет об этом так. Обострились дела, усложнились бедствия и ослабело значение Идику. Тимур-хан был убит, и продолжились смуты да раздоры между царями владелий кипчакских, пока, наконец, Идику, раненый, потонув, не умер. Его вытащили из реки Сейхуна у Сарайчука и бросили на произвол судьбы, да смилуется над ним Аллах Всевышний. Правил он всеми делами дешскими около 20 лет. Дни его царствования были светлым пятном на челе веков, и ночи владычества его яркой полосой на лике времен. В эпосе последствия гибели Едигея описано такими словами. Смута настала в Итиль стране, гибли в междоусобной войне множество отцов и детей, как предсказал муж Едигей. Темный день на землю пришел, сотворенный Чингизом престол стал престолом, где кровь лилась, ханский дворец исчез из глаз, край разоренный стал пустым, отошли друг от друга тогда Аштархан, Казань и Крым, золотая распалась орда. Лучше, наверное, не скажешь. Давайте на этом и остановимся. С гибелью Едигея в 1419 году фактическое существование Золотой Орды в качестве единого и могущественного государства окончательно завершилось. Еще будет период агонии этого царства до 1502 года. Еще будут ханства-наследники, которые будут ссориться и бороться между собой, пока один из улусов бывшей Золотой Орды, русский улус великого князя Московского, не объединит вновь под своей властью большую часть ее территории. Но это уже несколько другая история, которая, безусловно, будет рассказана на канале, но позже. Чтобы это не пропустить, подписывайтесь, ставьте лайки. Пока-пока.